Рассказываю, что же в Саратове опять приключилось. У нас прошла очень сильная метель, которая намела сугробы по колено. В результате этого были завалены многие улицы, да так, что почти невозможно пройти. Это, например, подход к моему дому, и тут снега по колено. Очистительная техника, как видим, мало справляется со своей задачей. Если центральные улицы автомобильные она еще чистит, то боковые улочки уже нет. Я, конечно, люблю русскую зиму, но находиться даже элементарно на улице в условиях, когда тебя вот-вот снесет сильный ветер, это, конечно, немножечко некомфортно.